Так, здравствуйте, мои подписчики, тем, кому интересно проведение ремонта, качество, отделка. Сегодня у нас досталась отделка квартиры, но хочу обратить внимание на особенность отделки откосов. В данном моменте специально выбрали погоду солнечную, чтобы было видно все, как у нас устроены откосы. Мы их будем переделывать на качественные, с высококачественной покраской откосы у окна. Это окно в комнате. Будет еще то же самое делаться на кухне в однокомнатной квартире. Откосы сделаны не из сэндвич-панелей, а из обычной пластиковой вагонки. Углы промазаны жидким пластиком, так называемым, который, как вы видите, со временем пожелтел. Эти откосы мы будем удалять жидкий пластик. Откосы сделаны ужасно. Предыдущих строителей владелец квартиры выгнал как раз из-за того, что качество работ оставляло желать лучшего. Стыки пожелтели, жидкий пластик, поэтому его надо удалить полностью. Вот такие у нас на данный момент откосы. Сейчас подоконник тоже будет заменен. Вот так, окна у нас не отрегулированы, то есть здесь видно перепады, они продувают. И также в конечном итоге будет выполнена регулировка окон. Ну и будут окна все вымыты. Так, сейчас покажем то, что после удаления данных откосов, что там внутри. Итак, это окно в кухне. Вот мы удалили пластик, и внутри оказалась вот такая вот устройство, монтаж откосов. Вот на этом участке мы уже пытались удалить жидкий пластик. В принципе, нам это удалось. Откосы стояли на пене. Также здесь будет отрегулировано и установлены новые откосы. Я это показываю для того, чтобы вы видели, в каком состоянии сейчас это все и как все будет сделано в итоге. Пока делаю акцент на откосах, в дальнейшем покажу полностью всю квартиру, как удалось ее реанимировать после ремонта недобросовестных подрядчиков. До встречи. Итак, у нас готовые откосы. Сейчас покажу. Тут плохо видно, видео не передает качество. В общем, то, что было, и вот то, что получилось.
Откосы покрашены краскопультом. Что здесь видимо? Сейчас покажу, как в другой комнате выглядит. Вот то, что у нас получилось после устранения старых откосов. Сейчас как раз опять солнышко. Все будет очень хорошо, наверное, видно. Хотя видео не показывает то, что можно увидеть. Так. Да, вот она резко настроилась у нас. Гладкие откосы покрашены водоэмульсионной краской, моющейся специально для того, чтобы можно было ухаживать за окнами. Может быть, с этой стороны вот видно. К сожалению, видео не передает полное качество. Вот. В общем, у нас вот такие откосы получились. Все окна мы отрегулировали. Вот. Все ровненько, не дует теперь. Ну, заказчик пожелал нанять клининговую компанию для того, чтобы отмыть их, поэтому мы не стали их отмывать полностью. Вот такие получились у нас откосы с подоконниками. То, что было, и то, что получилось. Конечно, большая разница, потому что данные откосы долговечны, надежны. Если что, можно будет перекрасить, подшпаклевать с небольшими затратами. И смотрятся данные откосы намного богаче, нежели чем пластиковые. Вот получились. Если получится, солнышко выглянет в окно. Сейчас снимем, когда солнышко будет.